И Господь хранил, друзья, церковь свою и сказал, что врата ада не одолеют ее. И для нас сегодня особенно отрадно знать о том, что в тех местах, где братья находили уединенные места для молитв и сохраняли в себе живую веру в тех вот лютых обстоятельствах безбожия, сегодня там миссионеры совершают служение, образованы новые общины и в Магадане, и в Сусумане, дома молитвенные построены. И если в 30-е годы туда принудительно присылали заключенных, то в 90-е годы туда добровольно поехали миссионеры. И Господь сказал: «Я живу, и вы будете жить». И вот в этом секрет, друзья, жизнеспособности Церкви Христовой. 37-й год, когда наш брат Николай находился на Колыме, его отец вернулся в Коломну из архангельской ссылки. Когда он вернулся в Коломну, церковь была, как вы знаете, рассеяна, дома молитвы не было, но он был истинным пастырем. Он опекал верующих, посещал на дому, и церковь проявляла активность. По троечку, по пятерочке складывались, собирали посылки продуктовые и отправляли в казахские степи ссыльным узникам, семьям узников, спасая их голодной смерти. То есть церковь, хотя и была рассеянная, но очень дружная. Более того, он крестил тайно новообращенных. И вот об этом стало известно властям. 22 июля 1937 года он вместе с 10 активными членами церкви в Коломне был арестован. Находился он в Таганской тюрьме. Это следственный изолятор 30-х годов. Отсюда из Таганской тюрьмы заключенных уводили на расстрел на Бутовский полигон. Притом была такая инструкция, чтобы не сообщать заключенным заранее о том, что они приговорены к расстрелу. Просто сообщали с вещами на выход, грузили воронки, привозили на полигон, и уже непосредственно за несколько минут до расстрела им сообщали о том, что вы приговорены к расстрелу, чтобы не было паники среди заключенных. Более того, в то время применялись так называемые конвейерные допросы. Заключенного, например, вызывает следователь и говорит: ты обвиняешься в том, что являешься шпионом немецкой разведки, или польской, или китайской, или японской разведки. Он оправдывается и говорит: нет, я виновен только в том, что являюсь христианином. И вот будешь стоять в кабинете следователя до тех пор, пока не подпишешь на себя вот сам лжесвидетельство или не признаешь себя шпионом. Сутки, двое, до 5 суток заставляли стоять в кабинете. До 5 суток. Следователи менялись через каждые 12 часов. То есть отработал 12 часов, ушел, отдохнул, на его место приходил другой, а сидеть нельзя было. До умопомрачения, до безумия, пока бессонница сделает свое дело, что тебе будет все равно, что подписать на себя, лишь бы уйти в камеру, и потом дело сдавали в архив, а заключенных уводили на расстрел. И вы знаете, что удивительно? Даже маршал Тухачевский на себя все подписал и признал себя шпионом всех разведок. А наши простые сестры-христианки не подписали. Я всегда в восторге, когда читаю эти уголовные дела, и написано: виновным себя не признала, виновным себя не признал. Вот дух великого Бога, который обитал в сердцах наших простых сестер, они были сильнее маршалов, военных людей. Каждый из наших детей Божьих мог в то время повторить с апостолом Павлом: «Все могу в укрепляющем меня Иисусе». В дух всемогущего Бога приходил в сердца наших мучеников, и они были сильнее своих палачей, сильнее следователей, и не оклеветывали сами себя и хранили свою совесть чистой. Итак, учитывая планы по расстрелам, лимиты поквартальные, цифры, камеры освобождали через каждые 10 дней, новые партии невинных заключенных поселялись, а из этих камер уводили на места массовых расстрелов. Так вот, вверху здесь вы видите анкету арестованных, это стандартный документ, он на 2 страницах, я взял только небольшой фрагмент, где описывается состав семьи Николая Петровича: жена Степанида Ефимовна, 39 лет, домохозяйка, сын Николай, 22 года, выслан. В окончательном документе тройки НКВД по Московской области от 19 августа 1937 года
написано, постановили Храпова Петра Ивановича расстрелять. За что? Вот здесь изложено его основное обвинение, которое состоит в следующем. Является организатором и руководителем нелегальной контрреволюционной группы сектантов-антивоенников города Коломны, поддерживал связь с осужденными за контрреволюционную деятельность, находящихся в ссылке, путем сбора средств среди участников группы. Петр Иванович принял венец мучеников в 49 лет. Кстати, Николай Петрович писал в своих книгах, что его отец умер где-то в лагерях севера. Ну, обычно семьи получали липовые справки о смерти своих родственников, и только в 1991 году информация о расстрелах, она была рассекречена, и сообщались уже семьям после 1991 года истинная причина смерти. Обычно сообщали: ваш муж осужден на 10 лет без права переписки. Хотя через неделю его уже в живых не было. А потом через 10 лет писали: он умер от воспаления легких. Ну, в рамках 10-летнего срока любая липовая там надуманная дата ставилась в лагерях таких-то и таких-то. То есть те, кто не дожили до 91 года, они не могли знать правды, поэтому Николай Петрович, он и писал, исходя из той липовой справки, которая у них была. Вверху вы видите тоже стандартный документ, называется «Выпиской из акта. Постановление тройки о расстреле Храпова Петра Ивановича приведено в исполнение 21 августа 1937 года, подпись врача, смерть удостоверяется. Но обычно вот такой документ составлялся, и дело сдавали в архив. Вот все, что от них осталось здесь на земле. Что стоит за этим, друзья, знает только Господь. Я тоже отвлекусь немножко от презентации, учитывая, что у нас немножко сегодня время есть. Я расскажу вам две потрясающие истории, как наши братья уходили из этой земли. Вот из этих милицейских протоколов нам ничего же не понятно, что стоит за этим, да? Вот какой дух, как они уходили, какие последние молитвы совершались на земле. Одну историю мне рассказал мой отец. Он посещал церкви Дальнего Востока в 60-м году, и после богослужения к нему подошла женщина и говорит: мой муж умирает и хочет поговорить с кем-то из служителей. Когда он посетил вместе с Захаровым Павлом Фроловичем умирающего, он разлагался. В доме было зловоние, но ум работал хорошо, память работала нормально, и он адекватно отвечал на все вопросы. В процессе разговора он признался, что он был исполнителем приговоров троек в 1937 году, то есть расстреливал тысячи, а может быть десятки тысяч заключенных. И на вопрос, что вас больше всего беспокоит, он ответил. Говорит: как только закрою глаза, одна рука ко мне тянется, и я от этой руки не могу избавиться. И рассказал историю, как одного верующего требовали от него признать, что он шпион японской разведки, а он был служителем церкви. Говорит: я, сынок, никогда шпионом не был. Моя единственная вина заключается в том, что я верил живому Богу. И вот ему правую руку оставили целой, а левую руку кости поломали, ребра поломали. И вот эта левая рука свисала как плеть, и его после этих пыток опять привели, говорит, ко мне в кабинет. И я ему говорю: мы тебе оставили правую руку целой только для того, чтобы ты здесь поставил свою подпись, что ты себя шпионом японской разведки признаешь. А он, этот мученик, говорит: нет, сынок, ты мне правую руку оставил для того, чтобы я тебя мог благословить. Поднял руку и начал молиться. И я револьвер взял, говорит, расстрелял себя в кабинете, а теперь, говорит, закрываю глаза, и от этой руки я не могу избавиться. Она ко мне тянется всю жизнь. Как только закрою глаза, я опять вижу эту руку. Мой отец говорит: так это же прекрасно. Это же не рука проклятия, это рука благословения. Вам осталось только покаяться, и этот мученик вас будет встречать на небе с радостью и знать, что его молитва была не напрасной. Они ушли из этого дома, попросил этот человек умирающий, чтобы они помолились. Нельзя сказать, что он покаялся, таких у нас сведений нет, но что-то ему не давало покоя. Он позвал к себе служителей. По его просьбе братья к нему пришли. Вторую историю мне рассказал наш пресвитер Павел Алексеевич Дудников. Он посещал церкви на Урале, и вот один из братьев рассказал такую историю. Наши сестры в одном населенном пункте деревенском ухаживают за человеком без рук и без ног. И этот человек просит себе смерти, а Бог ему смерти не дает. И просил: пусть, говорит, приедет ваш священник и помолится, что Бог мне дал смерть. И вот мы приехали, стали с ним знакомиться. Он тоже был исполнителем троек 1937 года, только он расстреливал в лагерях. В лагерях опять отделяли вот по определенным категориям заключенных, в бараке были специальные места,
расстреливали там их. И вот он был исполнителем. Кстати, когда расстрелы совершались, обычно их там спаивали водкой, потому что на трезвую голову это делать невозможно. В воздухе стоит запах крови. Среди расстрелянных очень много знакомых, сослуживцев, соседей. А третья причина, что все расстрелянные потом после смерти возвращаются. Закрываешь глаза, эти все лица возвращаются, и поэтому их изрядно сначала спаивали, а потом они уже приступали, вот эта расстрельная бригада приступала к своей работе. И вот он рассказывает о том, что братья говорят: а вы помните кого-нибудь из верующих? Говорит: помню. Один служитель, немец, зашел ко мне в этот бункер, где мы находились, и говорит: Бог тебя любит. Я думал, нашел где шутить. Подошел к нему и пистолетом, прикладом пистолета по лицу ударил. Ударил так, что он упал, кровь залила лицо. Потом я приказал поднимить его, надо процедуру все выполнить, прочитать, расстрелять. Его подняли, а когда его подняли, говорит: а Бог тебя все равно любит. И я, говорит, его расстрелял. Братья поуточняли: не можете вспомнить фамилию этого человека? Он вспомнил, кстати, он был дядей одного из этих служителей, которые беседовали. Говорит: мы этого нашего дядю искали, какие-то сведения получить не могли, а теперь мы знаем, и как он умер, и кто его расстрелял. И этот человек говорит, что однажды после этих расстрелов он шел домой по окончанию рабочего дня, так как был пьяный, упал в сугроб, суровые морозы, отморозил себе руки и ноги, ему ампутировали руки и ноги, но жизнь продолжалась, и вот теперь верующие за ним ухаживают. Так, друзья, из этих двух историй что очень важно? В первом случае рука благословения, во втором случае верный свидетель мой Антипа. Они перед смертью свидетельствовали о Господе. Они не проклинали, они благословляли, они уходили с этой земли с молитвой благословения. И этот высокий дух великого Бога был вот за этими пожелтевшими протоколами, милицейскими бумажками. Это были верные свидетели Иисуса Христа. А теперь хотелось бы показать фотографии этих братьев, которые вместе с Петром Ивановичем были расстреляны как члены Коломенской церкви. Брандин Иван Петрович, 36 лет на момент расстрела, проповедник церкви. Осипов Яков Иванович, отец 6 детей. Младшему был месяц на момент расстрела. Клоков Александр Васильевич, 35 лет. Арестован был в одну ночь вместе со своей женой. Мужа расстреляли, а жену осудили на 10 лет. Судьба детей неизвестна. Лопухин Яков Иванович, проповедник. Авдеев Яков Михайлович, 33 года на момент расстрела. Все они лежат на Бутовском полигоне, участвовали вместе в вечере Господней, участвовали в деле Божьем и удостоились лежать вместе в одном рву до гласа Архангела, когда Господь позовет своих и воскреснут творившие добро. Обратите внимание на выражение лица, вот на глаза. Вы знаете, это необычные лица. Написано, что побивающие Стефана камнями видели лицо его, как лицо ангела. Вот какие это ангельские лица, друзья? Как вы себе представляете? Вот они, ангельские лица, посмотрите, вот они. Вы знаете, когда я искал эти фотографии, у меня уже был список, приговор, обвинительное заключение, я с делом ознакомился, потом говорю: мне нужны фотографии. К архивисту подошел с этим списком, говорю: 10 фамилий, мне нужно 10 фотографий найти. Они мне говорят: пожалуйста, вот здесь 26 тысяч фотографий, ищите своих. Вы знаете, когда я начал эту картотеку смотреть, это ужасные глаза, это лица безнадега полная, отчаяние, озлобленность, страх. Невозможно передать, какие на меня смотрели глаза с этих фотографий. И я для себя решил: а я своих найду по глазам. И стал смотреть, думаю, что-то такое необычное лицо. Сверяю со своим списком, точно, брат. Еще необычное лицо, сестра. Сверяю со списком, точно, сестра. Я своих нашел по глазам. Это ангельские лица, друзья. Такие лица только у ангелов Божьих во плоти. У наших братьев и сестер удивительные глаза, где нет ни страха, где есть упование, живая надежда на Бога. Как Храпов писал: свобода – это праздник для тела, смерть – это праздник духа. Вот они ждали встречи со Христом. Они жили вот этим живым упованием на Господа. Помню еще одну историю.
Мне один брат-узник рассказал, говорит, мне в лагере сообщили, что твоего баптиста привезли этапом. А этапом привезли 300 заключенных. Все они в одинаково арестантском бушлате. Маленькая вот здесь вот надпись, все лысые. Как найти своего? 300 человек. Я, говорит, в лица посмотрел. Я же не знал своего, говорит, ни по фамилии, ни по имени. Просто сказали, твоего привезли. И, говорит, я своего нашел безошибочно, по глазам, по лицу. Вот печать ангельская, друзья, на лицах праведников, на лицах людей Божьих. А вот лица наших сестер, которые были женами у тех братьев, которых мы видели, они были осуждены на 10 лет заключения. И что интересно, когда 10 лет подошли к концу, в 1947 году, в день освобождения, им объявили вечное поселение, то есть отправили в Магадан на вечное поселение. Это вечное поселение продлилось до 1956 года, до хрущевской оттепели. И 20 лет спустя после своего заключения они вернулись к разоренным семьям. И первое, что они стали делать, это искать своих мужей. Стали писать письма в Москву, в прокуратуру, в министерство различные. «Жив ли мой муж?» 20 лет они ни одной весточки не получали от мужей своих. Им было неведомо, что их мужей уже расстреляли неделю спустя. Они не знали, но они надеялись, а вдруг он жив. Находясь на Колыме, они не обзаводились другими семьями. Там были тоже осужденные мужчины, и христиане среди них. Можно было бы какие-то другие семьи создать. Нет, они хранили супружескую верность, ничего 20 лет не зная о судьбе своего мужа. Это прекраснейшая страница истории церкви. Каждая из этих сестер – это герой веры в моих глазах. Мне рассказали в одной семье, арестовали мужа, она ждала, что через 10 лет он вернется. А это были времена после войны, и вот в семье была баночка варенья. В семье не было уже не то, что картошки, картофельных очистков не было. И дети посягали в голодное время на ту баночку варенья. Она говорит, нет, наш папочка вернется, чтобы мне было чем его угостить. Вот так жены узников ждали своих мужей, не ведая, что их уже несколько десятилетий тому назад живых нет. Но вот эта супружеская верность жен христианок, друзья, это прекрасная страница истории. Это, друзья, тоже удивительный снимок из архива семейства Храповых. Необычность в том, что вот на этой фотографии Николай Петрович запечатлен вместе со своей мамой Степанидой Ефимовной в Коломне в 1959 году. Степанида Ефимовна пережила сына своего на 5 лет, будучи вдовою. В одном из стихотворений, адресованных матери, есть такие слова. Кончается стих «Письмо матери» такими словами. «Рано, мать, мы с тобой посидели, много слез вытирали с лица, но немного осталось до цели. Будь верна ты Христу до конца. За Христа пострадать не обидно позор пережить, отрекаться от Бога постыдно, еще хуже предателем быть». Слышу, что ты загрустила, милая мама, мама моя. Снова тюрьма посетила наши родные края. Жизни в скитаниях, тюрьмы и ссылки с отцом. Но среди всех испытаний ты не рассталась с Творцом. Жизни задача, много в ней бурь и потерь. Снова
удачу только уж сыну теперь. Не унывай, дорогая, веруй в победу Христа.